такой небольшой праздник, Пасха, правда, ребята? Мы сделаем сюрприз. Какой? Как мы сделаем сюрприз Петрушке? Ну-ка. Махруню что-нибудь подарим? Вот так. Яйцо надо подарить нашему полковнику. Ой, какое красивое! Вот это настоящий подарок. Спасибо, друг. Чего не забрела нам на еду? А то ведь еще на войну заберет. Петрушку нашу, девочки, вам не жалко его? Не забирайте его на войну. Он еще молод. Лучше возьмите приз. Ой, как я рад. Молодец, Артемий. Молодец, он его как полюбил он себя. Давай-ка постройтесь все. Постройтесь, мальчики, за Артемием. Получше пройдитесь. Как я, вот так, вот так. Эх, лиса, лиса, хоккей, эх, мечей. Поедет сотня козаков дальних очей. А еще раз мы скажем два. Едет сотня козаков дальних очей. Впереди поезд солдата молодой. Поедет сотня козаков да за собой. А еще раз, а тебе два. Поедет сотня. Ох, казаков-то за собой смирно. Что ж ты все валяешься, Петрушка? Ребята, скажите Петрушке, пусть он встает. Ну, бегала жучка, Петрушка. Ох, научился покалекать. Жучку я видел, она бегала, искал тебя, нюхала. Ой, опять он боится жучку. Сейчас пойду жучку найду. Да, да, пойдем. Ваше высокородие, жучка да. Позовет! Костя позовет! Не бойся, Петрушка! Где на теме жучка-то наша белая? С такими большими ушами! Вот она, Петрушка! Настоящая собака-жучка! Это кто это? Это наша собака-жучка, она парк охраняет. Она лает, она не кусает. Ой, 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 жучка Петрушку задела. Она ему нос оторвет. Ой, ой. Ребята, где же Петрушка-то? Съела Петрушку. Петрушка, жучка чуть не съела. Чуть не умер. Чуть не умер, девочки. Вот такая жучка отсели. Чуть не умер. Давай поцелуйся. Поцелуйся. Поцелуйся, сегодня большой праздник. Все целуются, все. Все. А тебе заодно на досыпку. Как Петрушка разговаривает? Как он разговаривает, Артемий? Где его голос? Как он разговаривает? Мамы, отгадайте! Как петушок? Настоящий золотой петушок! Ну, теперь отгадаю, да? Теперь смотрите, Боба, показываю секрет секретов! Смотри, закройте глазки. Раз, два, три, откройте глазки. Это голос Петрушки, которому тысячи лет вовек. Его старая бабушка отдала, когда-то лиса бежала. Нашему петушку волшебное зернышко кидала, железное. А петушок его проглотил, чуть не умер, лежал, стонал. Ой-ой-ой, курочка бежала ему. Водичку таскал. Помните сказку про нашего петушка, да? Да, золотого грибушка. Вот и я говорю, Артемий. А я взяла и его забрала. Вот у нас волшебное зернышко. Смотрите, это очень опасное зернышко. И оно волшебное. А что оно может сделать? Может все говорить.
сладости. Привет! Привет! Привет, Даша! Привет, говори! Привет! Вот и я говорю! Все умеет это зернышко! Это точно! Жвачка. Не жвачка, а настоящее волшебное зернышко, которое лисонька-лисонька хитрая лиса бежала, песенки распевала. Петушок, петушок, золотой гребешок, масляная головушка, шелковая бородушка, выгляни в окошко, дам тебе горошко. А сама бросила вот это вот зернышко, а бедный петушок схватил клювом и чуть не умер. Он лежал, стонал, вздыхал, зернышко вот так вот умирал. Хотите у него спросить? Пойдем, Петрушка, Петрушка позовем. А то не может быть думать, что я придумываю. Петрушок, полезай, кукарек. Нашел, да? Вообще, это не жвачка, а ты мне не верит, что это волшебный угарный чахи голосок. Петрушок, покажи, кукарек. Вот он. Вот он. Алиса, крылышко ему выдирала, хвост ему отодрала, одно перышко осталось у него. Чуть не умер. Вот я что говорю, она ему все перышки повыдирала. Видите, девочки, все перышки. Он умирал даже. Умирал. Стонал, лежал, дрожал. Да. А я его няня. Зовут меня тетя Таня. Я его тоже подобрала. Ему тоже помогала с курочкой. А все яички она ему наносила всякого лякого мастрякого. И вот это большой праздник. Поздравляю вас с днем Пасхи. Ура! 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 Все хорошо кончается. Праздник продолжается. Ура! Петушок остался живой, раненый. На кота с одним последним пером. Кукареку! А теперь веселуха для всех. Начинаем с первого трека. Главная пляска старшего Петрушки. Давайте все. Скорее, хоровод, становитесь и петушку пригодитесь. Давайте и начинаем. Выходи, ой, петрушечка, попляши. Мама, вот это настоящая лошадка!
Конечно же. И у тебя Мерседес-Бенц. Смотрите, настоящий Мерседес-Бенц. Ох, хорошо прокатиться. Разбежись, Петрушка. А вот Петя. Давай, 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 на лошадку разбегись, садись. Удалой молодчик, он звал красную девицу, сыр был бы грозотал.